want your body to be a part of their count. Knocking another nigga hustle, you a nigga. I promise I never trust another nigga. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. Привет! Привет, привет! Мы приехали в Москву, мы на Старом Арбате. Здесь очень красиво и круто. И сейчас мы отправляемся в бар Арбат 9. Арбат 9, мы уже идем к тебе. Can't get no paper cause you busy watching niggas pocket. I ain't dissing, but if this hit you, then nigga holler. All my niggas 100 with no fear at all. Them killers ready for hunting soon as they get that call. Мы готовы выслушать полный стёб над нами. Пожалуйста, начните уже, мы хотим это услышать. Кто вы? Мы группа Cloud Maze. На самом деле очень крутое заведение. Нам очень приятно, что нас пригласили. Ну а теперь мы. Всем привет, это Мария. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. Старичок, у нас тут все как-то по-новому. Старичок, на все это модное. Молодежь, падкая и голодная. До всего до войны они с первым готовы. Привет! Кирилл и Стас. Я правильно понимаю? Марк? А где Стас? Я алкоголик и дебошир. В таком-то году я знакомлюсь с Батиштой. И результатом знакомства, помимо достаточно близкой дружбы, становится выход моего сингла «Любовь к тебе». Кто-то рано или поздно должен затроллить эту тему близкой дружбы и название песни «Любовь к тебе». Отмазывайся теперь. А я буду отмазываться, да? Нет, там мы ничего не скрываем, мы геи, все нормально, как бы, все хорошо. А там будет слово «не» вырезано, да, потом? Не будет, нормально, да? Ты с Децлом очень много времени проводил. Ездил с ним на длительный гастроль. У меня такой вопрос. У него в дредах кто-то живет, сущность какая-то? Да, конечно, безусловно. Эта сущность потом из него вышла. Эта сущность называлась Ле Трюк. Да. А потом из него вышло Джузеппе Жестко. И сейчас это... Ну, короче, много сущностей. Децл, Джузеппе Жестко, Ле Трюк и так далее и тому подобное. Вот ты ухаживал за Нюшей, честно так? Мы геи. Не переключайтесь. You got it, them guns and heat, and boy they tryna fuck something. Who the fuck lied to you and told you that you was a goon? Knowing damn well you was a faggot back in school. To them suckers you the man, but I know you a bitch, and so is all your friends. That's how all of y'all click. You a fuck nigga, knocking another nigga hustle. You a nigga. I promise I never trust another nigga. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. Меня зовут Мари. Мари, меня Ваня на ник, очень приятно. Скажи, пожалуйста, почему к нам пристал? Пристал ли? Меня пригласили сюда, сказали, что очень ответственное мероприятие, и здесь надо быть. На что я сказал? Я обязательно приду. Если это ответственное мероприятие, ответственные люди, как я, они должны присутствовать здесь. Артист в какой области? Где можно вас увидеть? Я в течение 6 лет, если вы не знаете, организовываю вечеринку, которая называется Soul Kitchen. Помимо этого, меня можно увидеть в разных заведениях, выступающим, держа вот микрофон, держа вертушки. Я делаю очень много вещей сразу. Меня часто интересует один всего лишь вопрос. Вот когда у мужчины борода, там заводится кто-то? Если большая борода, никто не застрахован из мужиков, что могут стревать крошки там, от борща. Капуста может попасть. Главное, чтобы только крошки. Да, вся... А не микрошки. Пойдем танцевать. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. Acting like you hard, nigga, you know you a mark. Still hating about
take you. Вообще он знаменитый танцор. Эмиль, Я вообще-то знаменитый стилист. стилист и танцор. Нам сказали, что он танцор. We ain't down, I ain't friendly, I don't fuck with you. When you see the semi boy, you better duck, nigga. Очень круто. Спасибо тебе большое. Спасибо. Knocking another nigga hustle, you a nigga. I promise I never trust another nigga. You ever told on the stand, you a nigga. Pocket watching another man, you a nigga. Acting like you hard, nigga, you know you a you know you a mom, still hating about her. You never been a G, always been a. That's why when I see a nigga, I'ma take you. По будням заведение работает в обычном режиме, как лофт-бар. То есть здесь очень крутая атмосфера. Ну, это место как бы для своих, грубо говоря. В будущем мы вообще планируем, что касаемо выходных дней, здесь делать закрытые тусы. Вход у нас свободный, есть фейс-контроль. Ну, соответственно, фейс-контроль у нас жесткий, то есть проходят не все. В этом заведении будет продвигаться хип-хоп-индустрия и не только. На себе проверено, очень атмосфера понравилась, очень уютное заведение. Действительно много артистов мы сегодня у вас здесь встретили. До скорых встреч. Пока. Acting like you hard, nigga, you know you a mom, still hating about her. You never been a G, always been a. That's why when I see a nigga, I'ma take you. Turn it up.